Камин Бельгия. Изготовлен по размерам покупателей. Очень большой. Ширина этого камина 2 метра 24 сантиметра. Высота 90 сантиметров. Установлен очаг 60 дюймов. Один из самых больших, которые существуют. 1,46 м. Ширина в сантиметрах. На светодиодах, современный. С пультом, с регулировками яркости. Цвет данного камина также по образцу покупателей. Очень красивый натуральный шпон. Приятный на вид, на ощупь. По бокам у камина имеются дверки. Открывается от нажатия. Ручек никаких нету видимых. Довольно большое пространство. Закрывается тоже от нажатия. И с другой стороны такая же точно дверка. Камин в стиле современная классика. Без лишних рюшечек-завитушечек. Над очагом арка красивая. Имеются фрезеровочки. Очень стильный, красивый камин.